Итак, ребят, всем привет! Это продолжение истории про каретку PressFit, от которой исходили посторонние звуки, скрипы, трески. Если вы не смотрели этот выпуск, посмотрите его. Если у вас такая проблема есть, я думаю, это будет вам полезно. Итак, как я и обещал, в комментариях некоторые люди спрашивали, как себя сейчас ведет каретка. Прошло какое-то время, какой-то сезон проездил. В итоге каретка спустя грязные какие-то покатушки, гонки, песок, вода, она опять начала издавать посторонние звуки. Насколько я понял, звуки начали исходить как раз от вот этой металлической шайбочки в каретке, в которой идет переход с 22 на 24 миллиметр у вала с рэм. Она, скорее всего, алюминиевая, возможно, промялась или еще каким-то образом деформировалась, и все равно микролюфт появился, и от этого, скорее всего, скрипы пошли. На этот раз я постарался глобально решить проблему, заменив систему и каретку. Каретка DAP от SRAM. PressFit 89,5, 92 миллиметра. Металлическая чашка, уплотнительная резинка синяя. Также в комплекте в каретке идут кольца проставочные, обычно их два, которые нужно ставить с той или иной стороны в зависимости от рамы вашего велосипеда. У меня это рама 92 миллиметра, ширина кареточного стакана. Значит, есть таблица от производителя SRAM. Можете посмотреть, оставлю ее в описании. По этой таблице мне необходимо кольцо 2 мм. Поставить ее с правой стороны, со стороны драйв-сайда. Система SRAM GX DAP Boost версия. Шатуны 175 миллиметров. В комплекте звезда на 32 зуба с 3-миллиметровым офсетом. Но она будет заменена на звезду 36 зубьев. Правда, не оригинальную от SRAM, а китайский аналог Decos. Я думаю, знаменитые звезды. Тоже с офсетом 3 мм. Что касается старой каретки, то она имеет не совсем хорошую водозащиту в районе подшипников. Здесь пыльники пластиковые, они очень хрупкие. Один вообще разломался, а со второй стороны у меня треснул. Также вот это вот металлическое кольцо 22 миллиметра установлено с левой внутренней стороны. Давайте все это теперь установим на велосипед. Так, левая чашка установлена. Сейчас перевернем байк и установим со стороны драйв-сайда правую сторону. Также наношу посадочные чашки Loctite. Итак, сначала устанавливаем левый шатун. Кольцо для предотвращения продольного люфта расслабляем шестигранником на 2 мм и откручиваем его
полностью к шатуну. Ставим правый шатун со стороны драйв-сайда. И да, на этом моменте я забыл установить проставочное кольцо в 2 мм, которое я показывал. Вот, еще забыл упомянуть самое главное, что кареточный стакан мне ремонтировали в веломастерской, то есть восстанавливали правильный размер, ставили, проклеивали карбоновой тканью, чтобы по всей площади прилегания она была 41 мм. Шестигранником на 8 мм закручиваем. Также это первый выезд на новой каретке, новой системе. Вот так она выглядит на велосипеде. Что хочется сказать, что я думал, что в первый выезд будет полная тишина, что проблема решена и звуки уйдут. Но нет, звуки все равно есть. И я пока не могу понять, откуда они точно. Уже начинаю думать на заднее колесо. То ли в районе кассеты, то ли в районе спиц. Может, это и правда в районе каретки. И дело здесь не в самой каретке или в самой системе, а именно в раме, в кареточном стакане. Но это только теория моя. Тем не менее, это недостаточный пробег, я считаю. Я выехал всего лишь тут на каких-то 4 километра. И надо будет это все проверить более длинным пробегом, во-первых. Во-вторых, грунтами, асфальтами, разнообразным покрытием под разной нагрузкой. Также в будущем у меня лежит кассета на замену, я ее пока не стал ставить. Может быть, дело еще и в кассете. Поменять кассету, попробовать, как вариант. После первого выезда, как я уже говорил, что скрипы не ушли. Сейчас уже где-то 3-й или 4-й выезд. Скрипы ушли. Что я для этого сделал? Что изменилось? Значит, первое, я разобрал, снял переключатель задний, вынул дропаут из рамы. Там был песок, все это вычистил, немножко смазал, закрутил все как следует, смазал, почистил кассету, фрихаб, еще раз перетянул шатуны. Динамометрического на 56 ньютон-метров у меня нету, поэтому тянул от руки. И вот после этих манипуляций была полная тишина, никаких скрипов. Сейчас уже вот это, наверное, 4-й выезд, как я говорил. Начали появляться небольшие скрипы, но мне кажется, что это идет уже нет кареточного узла, а где-то все-таки от заднего колеса. То есть это, скорее всего, кассета. Идет небольшой излом, где-то, может, попал песочек и похрустывание. Можно еще раз попробовать ее разобрать, снять, почистить все, подмазать. Но, как я уже сказал, что после того, как я провел вот эти манипуляции с чисткой, смазкой и закручиванием, еще был вариант, что задняя ось закручена слабо, которая держит заднее колесо. Закрутил его получше, перенастроил калипер, и вот тогда скрипы ушли. Что ж, спасибо, что смотрели. Если вам что есть сказать по этой теме, оставляйте комментарии внизу под этим видео. И до новых встреч.